И верность, вообще-то, это один из плодов Духа Святого. А плод Духа – это характер Господа Иисуса Христа. И мы все призваны с вами отражать характер Иисуса Христа. То есть мы призваны быть верными людьми. Галатам 5 глава, 22-23 стих, там написано, что плод Духа – это любовь, это радость, это мир, долготерпение, благость, милосердие. В нашем синодальном переводе звучит как вера, но в греческом это верность, кротость и воздержание. Верность неотделима от послушания Богу и Его Слову. Вера и верность – это присуще верующему человеку, который любит своего Бога, почитает и послушен в исполнении того, что говорит Бог. Если я не послушен, значит, я уже неверный. Каждый из нас, он будет испытан в верности в разных сферах нашей жизни.